Приготовим обалденные куриные шарики с сыром. В блендере соединяем куриное филе, репчатый лук, соль и специи. У меня был сухой чеснок, кайенский перец, черный перец и копченая паприка. Можно брать любые на ваш вкус. Смельчаем блендером, можно измельчить мясорубкой. На ладони формируем из фарша лепешечку, в центр выкладываем кусочек сыра и закрываем ее, формируя вот такой вот шарик. Теперь этот шарик мы обмакиваем в яйце. Далее в панировочных сухарях. Так как яйцо у меня оставалось, я еще раз обваляла в яйце. Тогда они получаются очень такие красивые, золотистые. Выпекаем в духовке при 180 градусов минут 30-40. Получаются сочные, вкусные куриные шарики с сыром. Обязательно попробуйте приготовить.